Прохладно становится. Я сырой. Куртку раздел, там одел бушлат и шапку еще. Тут ветер северный сейчас и прохладный ветер. Вкратце покажу и расскажу, что я добыл сегодня за эти 3 часа. Опять туча надвигается, наверное, опять дожди будут. В общем, вот мой результат сегодняшней охоты. Свистел, их всех я приманил манком. Манок покупной, там железный, может еще в кадрах в дальнейших видео будет. Будем еще ходить на рябчиков без собаки, как и сегодня. Я, в общем, сегодня шел там где-то, ну, почти километр, наверное. Может 700 метров, вообще ни одного взлета не было. Потом такой сосняк пришел, лес, молодняк. Свищу и прям буквально там метров 20 от меня, наверное, рябчик взлетел и сел. Я, в общем, выстрелил, рябчик упал. И еще слышу справа один рябчик свистел, и еще дальше там двое еще были. Короче, опять стал свистеть, манить, рябчик подлетел. Рябчик подлетел, я ему выстрелил, и рябчик подранился. И прямо на меня так летел метров 7, наверное, выше от земли. И свернул и улетел. И опять дожди начинаются. С камеру, наверное, я уберу оттуда. Дождь начинается опять. Вообще ужасная погода, я вам говорю. Никакой охоты, такой удовольствия от этого нету. Все время надо прятаться от дождя. Опа. И, короче, этот рябчик летел и справа так направо. И летел непонятно сколько еще. И не слышал, что вот куда-то упал. Дай, думаю, проверю все-таки, куда он. Ориентир взял, пошел и искал, долго искал, но я его нашел, в общем. Нашел и думаю, обратно буду здесь возвращаться. Повесил на дерево. Дальше пошел и опять свищу, маню. Один взлетел, так смотрю, вдалеке сел он. Опять свистанул, вообще подлетела. И как-то чуть-чуть не успел я выстрелить, перелетела на другое дерево. Выстрелил, и я ему попал, и сразу заметил, что вот тоже как-то, ну, нечетко я попал ему. Тоже взлетел и улетел. И также я пошел искать его. Также искал, долго искал я его, очень долго. Кружил, там ходил. И уже я расстроился. Ну, почти рядом с первым рябчиком. Думаю, обратно буду возвращаться, буду еще искать. И как-то уже я расстроился и не нашел. Обратно выходил на свою тропинку, куда я направлялся. И так, да, слева от меня такой, ну, звук крыльев. Буквально там 15 метров от меня он сидел, лежал. И если крылом он не шевелил, там я и не заметил, проскочил. Короче, второго рябчика я нашел. Так. Нет, это уже третий, получается, третий рябчик. Первый сразу подбил, второй стрелял в сторону, улетел, тоже нашел. Это третий уже, который долго искал, но нашел. Дальше пошел еще четвертый рябчик там был. Опять там примерно я уже знал, где он должен быть, расстояние определил. Дальше пошел.
И один раз свистанул, и почти он над головой, оказывается, уже сидел. Просто я вот туда, в то место дошел, где он сидел уже. И я его заметил, шевелится он так. Я присел там, чтобы удобнее стрелять. Выстрелил, и при нажатии курка я увидел, что стреляю ниже. И так и есть, блин. Нога свисла у него, свисла. И такой промежуток, лесной промежуток, и я видел, как он вот падал, не летел прямо, а вот как бы спускался так и смотрю, летит, вижу я его, и такой шорох такой, вот именно вот не в какое-нибудь пустое место он упал, а именно вот где вот елки или я не знаю, там где вот много деревьев, такой шум он издал, когда он падал. Я обратно пошел к нему, ну я его искал, конечно, очень долго, очень мучительно долго искал, ходил так, и кругами, и чего я там только уже все просмотрел, но такая расцветка у него, конечно, вот кто охотник знает, расцветка, что вот буквально может за несколько метров и не заметишь. Короче, я его потерял. Думаю, это по пути, я обратно буду возвращаться и еще буду искать. И еще, наверное, вот сходил еще, не знаю сколько там, ну, может с километр может. И еще 2 рябчиков но они не, я спонтанно их, одна, эта самка была, взлетела, села, я ничего не успел сделать, улетела, и я начал свистеть, самец еще прилетел ко мне, в сторону, дальше, не ко мне, а в сторону дальше прилетел. И как бы он сел, но я примерно угадал тоже с расстоянием, я его увидел, выстрелил, не попал. Он улетел, еще свистел, но он отозвался, ну, я уже точно уверен, что я ему не попал, я в него не попал. Ну, я там обратно уже все, думаю, дальше не пойду. Вот 3 штуки добыл, и одного я потерял. Я обратно возвращался, я кружил там немало, конечно. Но вот, знаете, вот, наверное, какой-то тоже закон такой природы, какой-то процент оставляет в себе, скажем, куница там найдет или мышки. Мышек очень много. Я вот за один вечер, наверное, 3 штуки поймал мышей. Я думал больше, а почему-то только 3 попалось и все. Вот так вот. Вот так и охотимся. Дожди у нас. Вот сейчас туча прошла, и опять там уже немножко проясняется. А до обеда вообще непрерывно дождь шел. Непрерывно. Вот сейчас дождь идет. Куда уже столько уже дождей поливало. Ну что поделаешь. Будем терпеть. Не знаю, какая погода завтра будет. Что нас завтра ожидает. Снимать будем или так просто день пройдет. Не знаю. Но вот сегодня уже у нас результат. 3 рябчика у нас. Добытые 3 рябчика. Оперение как бы вот эти, как же когти, не когти, а как же, ну вот эта часть у рябчика, вот эта часть еще без перьев. Эти перья вот до сюда будут, ну дойдут. Это значит уже она готова к зимовке. И поэтому еще видно, что заморозков таких зимы еще, ну, пока не будет. Рано еще.
А со временем эти оперения вот до сюда как-то дойдут. Будут еще доходить. Но они еще, вон, смотрите, голая часть еще. Молодые, видимо. Видимо, молодые. Вот. Подбитое крыло. Но все равно они как-то крепкие на рану. Сразу не умирают, улетают. Но вот и многие спорят, там говорят, что надо добирать дичь. Но я с ними не согласен, потому что сколько я сегодня искал, и много случаев таких уже было. Вот ищешь, и они как куда-то, может, прячутся, или ориентир неправильно берешь. Но не всех находишь, и не надо вот в комментариях писать, что вот стреляешь и не добираешь дичь или зверя. Многие уходят, и что потом? С этим ничего не поделаешь. Много, конечно, теряем добычи. Так, я сегодня доволен и этим. Посмотрим, что будет завтра. Так что продолжение следует. Сейчас будем... Что-то вяло, костер горит. Не знаю. Дрова сырые, может, из-за этого. Вон как ветер. И опять там тучи как-то расходятся там. Более-менее уже проясняются. И ветер, облако так быстро уходит он. Видно, как быстро уходит облако. Ветер сильный. Айда тоже отдыхает. Работы нету пока для нее. Пойдем на глухаря, будет работа. А сейчас пускай отдыхает. Да, Айда? Ну все, ждем завтрашнего дня. Еще сетки проверим, и день закончился. Ребята, вечер 4-го дня. Опять очередной день прошел. Я сейчас каши варю. Сварил гречку. Сейчас добавляю туда вот эти консервы. Не знаю, видно, нет, я в темноте. Что-то у меня фонарик. Вроде новую батарейку вставляю, а все равно светит не так ярко, как хочется. И там еще второй налобный фонарик. Вот такой консервы. Не знаю, что за свиная, тушеная, боеприпас. В этих консервах все есть. Все. Кроме мяса. Мяса тут я тоже не вижу. И жир, и желе. И еще на вкус вкусный. Вкус, вот, знаете, вот, как в старых консервах. Вкус, конечно, приятный. И мне в этом консерве нравится вот этот желе. Я от желе обалдею. И я почти целую кастрюлю, здесь, наверное, 2 литра или 2,5 литра. Больше половины кастрюли у меня получилось это каши. Я сварил больше, как бы. Сегодня у меня еще есть суп. Буду суп кушать. И может еще поужинаю этой кашкой. И на завтра я вот эту кашу я еще возьму с собой. Завтра будет, наконец-то, думаю, охота. И, ну, у меня охота так-то, в принципе, уже идет. Но охота будет с видеокамерой. Наверное, видеокамеру с собой буду брать. Потому что я позвонил домой. И дома как бы обнадежили меня, что завтра дождя не будет. РП-5 показывает, что дождя не будет. Вкусно получается, между прочим.
Ну, вот я из этой банки я один раз сварил суп. И второй раз уже добавляю в кашу. И в принципе еще есть, еще остается. Еще на один суп, наверное, оставлю. Мне главное вкус, чтобы было. Можно туда добавить. Ну, из этого остатки я еще суп сварю. Можно с этих, как его, пачковый суп. Смотря какая охота будет. Если будет охота удачная, будем варить из дичи. А сейчас пока вот такая еда у нас. Да и у многих, я думаю, в этом году. Потому что я сходил несколько раз уже, выходил в лес. Вкусно. Сейчас немножко я на печку поставлю. Там чуть-чуть там будет на печке. И несколько раз выходил на улицу, несколько раз выходил на охоту, и лес, можно сказать, не такой богатый, как в прошлом году. В прошлом году намного было больше дичи, а в этом году мало. Камера как там стоит? Неровно или ровно? Не знаю. Разницы не вижу. И сегодня вот тоже, это мелкашка моя. И сегодня тоже мы выходили с Айдой на охоту. На охоту я камеру также не брал. Я немножко хочу рассказать, как прошел день. Ну, целый день мы бродили. Вообще, тоже дождь был. Дождь, неприятная погода, но приходится уже выходить. Время-то идет. И вот за целый день я видел несколько рябчиков. И в одном месте, так вот я иду спокойно, так тоже. И буквально за 4 метра, наверное, или 3 метра елка там стоит. Елка. И под елкой этой оказался заяц. Айда прошла там, я не знаю, не учуяла что-то. Наверное, заяц на одном месте сидит и сидит. И, короче, заяц, если он не выпрыгнул, я бы тоже не заметил. Возле этой елки прошел и иду себе. Потом выскочила и остановилась. Остановилась там. Но, знаете, вот, ну, как сказать, только что в этом году он родился, или она мелкая еще, пушистая так и серая. Серая, вообще белое пятнышко еще нету. Значит, еще до снегопада еще далеко. И, короче, этот заяц убежал. Я Айду позвал, Айда пришла, что-то нюхала, и след так и не взяла, я не понимаю почему. Короче, ушел заяц, и пускай себе идет. Также в нескольких местах белку лаяла. Айда, ну, неохотно мне, когда лает белок. Это ни к чему. Пускай лучше боровой дичь ищет. После этого мы шли и также выходили на вырубку одну. И возле вырубки там оказался, я не знаю, как откуда-то прилетела или уже сидела, но перед тем, как Айда лаяла, я услышал этот, ну, голос, не звук, а голос кополуха. Ну, у нас дозмер называем, а в России кополухой называют, глухарика. И начала Айда лаять, там лаяла, и, наверное, откуда-то она подняла, потому что лаяла и в разные деревья. Не могла определиться, где глухарька сидит, коплуха. Я тоже начал подходить, думаю, где она. Смотрю на собаку. Собака хвостом виляет и смотрит туда-сюда.
Я думаю, все равно, если кополуха, она редко, когда на вершинку садится, она обычно на нижней ветке любит сесть. Надо всегда, если кополуху услышите, надо смотреть снизу. Снизу потихоньку надо подниматься к вершине. Она обычно в нижней части веток, ну, в нижней части дерева она сидит. И так-то выскочила и оказался не на сосне, а даже на елке, на сучье в елке. И улетела. Короче, дальше идем, потом такой ветер сильный поднялся, там дождь как-то начинает прекратиться, и сильный ветер. И все, хватит немножко там подержал. И достаточно. Все, вообще ништяк получилось. Короче, сильный ветер. Вот я прервал свой разговор. В общем, прервал я свой разговор. И сильный ветер поднялся. И слышу гоготание, сильное гоготание. Так я вот думаю, все это где-то гуси. Ждали. И наконец-то я увидел стаю гусей, и там 3 ряда. Вот один клин, за ним второй, и еще третий. 3 клина там, короче, летели. Их, я не знаю, высота такая, что никакое оружие не возьмет. Ну, очень высоко, в общем, летели. И в стороне еще, через некоторое время я еще услышал лебединые крики. И где-то где-то минут через 20 там небольшой снежок, первый снежок у нас. Вот сегодня 30 сентября и первый снежок у нас был. Но вот сейчас, как и говорил, сегодня уже позвонил я домой, и погода обещает, немножко заморозки, и вроде как дождя пару дней не будет. И за эти пару дней надо вот как бы уже сходить, хоть природу заснять, там, где вот буду ходить, там, самому уже хочется с видеокамерой там побродить. Жалко, что, конечно, дичи, конечно, мало. И перед тем, как я ехал домой, как бы я многих тоже спрашивал, ездить нету. И вот со стороны некоторых местах там говорили есть, а некоторых вообще нету. И у соседей там тоже недалеко, скажем, вот отсюда, если взять, километров 8, наверное, там избушка у них. И у брата спросил, там у охотника, у брата, и говорит, вообще там дичи нету. Но это уже, считай, недалеко от меня. Значит, и здесь, еще не все проверили, не все проходили. Будем еще ходить, искать, бродить. И в основном, я думаю, даже, может быть, завтра уже точно я буду идти на глухаря. Как бы уже с Айдой пойдем. А в следующие дни, наверное, я буду ходить с манком там на рябчиков. Тоже, если дождя не будет, буду брать видеокамеру. Так что заранее вообще, в принципе, не надо ничего обещать, чтобы уже, если что будет, то и будет. Что заранее там, там, сям обещаешь, а не выполняешь, это тоже как-то неправильно. Ну что, вот такой день у меня сегодня был. 4-й день. Немножко побродили, а так особо такого ничего не было. Ничего не добыли за целый день сегодня тоже. Ходили, искали. Также проверили сетки, и почему-то тоже рыба не ловится. Я не знаю почему. Обычно в это время уже как бы ельцы уже начинают ловиться, уже на ельцов я тоже
пробную сетку закинул, но не ловится. Может, рано еще чуть-чуть, может, не хочет ловиться, не знаю. Вот так. Так что продолжение следует. Завтра будем выходить на охоту и на глухаря сходим. Надо искать глухаря. У нас лицензия оплачена глухаря, 2 штуки я оплатил, как и в прошлом году. И косачи там, не помню уже. Ну, я 1000 рублей оплатил, там 650 рублей получается путевка, и еще дополнительно 2 глухаря и косачей, несколько штук там. По 20 рублей, наверное, один косач. Но косачей я уже не помню, когда последний раз стрелял. Что-то они в этом районе вообще мало их. Практически нету. И хозяин, который мне передал вот это место, где я сейчас охочусь, где моя избушка, он мне рассказывал, что здесь косачей очень много было. И тока, и все. Но там лесопункт работал, может, тока там перестреляли всех или переловили. Или, может, природа так дает в этом месте такое количество косачей, что практически их нету. Вот так. Ну и погода, конечно, в этом году вообще погоды не было. Не было, очень холодно, была дождливая погода. И, наверное, из-за этого тоже вся птица погибла. Я так думаю, может, я ошибаюсь. Ну все, я буду ужинать и дальше отдыхать. А продолжение следует. Завтра будет охота на глухаря. Что будет, посмотрим.